Не успели оглянуться, как прошли беззаботные летние дни. На дворе осень, и большинство людей уже заразились вирусными и простудными заболеваниями. Кашель. Одно ее название вызывает у многих раздражение и весьма негативно влияет на качество жизни человека, утомляет и раздражает, нарушает сон и вызывает постоянное чувство дискомфорта. В большинстве случаев причиной кашля является простуды, ОРВИ и другие заболевания дыхательных путей, бронхит, трахеит, ларингит и другие. Но также кашель может возникать из-за болезни сердца, аллергии, приема некоторых видов лекарственных средств, курения, так называемый кашель курильщика и других факторов. Несмотря на то, что кашель – это симптом, с ним можно и нужно бороться. В том числе это можно делать в домашних условиях. Не переключайте канал. И в конце видео мы рассмотрим вопросы о том, как в домашних условиях быстро вылечить даже самый сильный кашель. Какие имеются виды кашля? Врачи классифицируют кашель по разным признакам. Например, по характеру он бывает приступообразным, периодическим и коротким, по тембру лающим, сиплым или беззвучным. Существуют разные виды кашля – острый и хронический, сухой и влажный. Острый кашель. Острый кашель возникает внезапно и длится чаще всего не более 2-3 недель. Чаще всего признаками этого кашля является простуда, ОРВИ, бронхит. Но также он может возникать и в результате более серьезных заболеваний – грипп, COVID-19 или пневмония. Хронический кашель длится более 8 недель. Наиболее частые случаи, когда человек сталкивается с хроническим кашлем – это хроническая простуда, инфекция носовых путей, аллергия, астма, хроническая обструктивная болезнь легких, хобл, прием некоторых лекарств. Сухой кашель довольно резкий, без мокроты. Часто он возникает неожиданно, проходит приступами. Причины раздражения при таком виде кашля могут быть поражение слизистой, вирусами или бактериями, контакт с аллергеном, пыльца, плесень или шерсть животных, вдыхание химических веществ, которые травмируют слизистую. Прием некоторых лекарственных препаратов, например, для снижения давления. При влажном кашле отделяется мокрота. Ее вырабатывает слизистый в ответ на попадание в них инфекционных агентов или при воспалении. Мокрота выполняет важную функцию. Вместе с ней из организма выводятся вирусные частицы, бактерии и продукты ее жизнедеятельности. Влажный кашель чаще всего сопровождается и другими симптомами ОРВИ, заложенность носа, насморк, повышение температуры тела, слезоточение, общая слабость. Спровоцировать влажный кашель могут и заболевания органов дыхания, синусит, бронхит и пневмония. Причины возникновения кашля. Первая причина – это вирусы. Такой кашель может быть как сухой, так и влажный. Зависит от этапа заболевания. Может дополняться насморком, болью в горле и другими симптомами. При наличии вируса очень важно начать своевременное лечение, а в противном случае болезнь может достигнуть нижних дыхательных путей и привести к серьезным осложнениям. Вторая причина – простуда. Кашель в результате простудного насморка возникает из-за того, что слизь стекает по задней стенке носоглотки. Из-за этого происходит сильное раздражение верхних дыхательных путей. Такой кашель в основном будет влажным. Третья причина – пневмония. Пневмония может быть осложнением недолеченной простудой или COVID-19, либо развивается самостоятельно. Необходимо отметить, что при пневмонии кашель может проявиться не сразу. Сама болезнь очень часто сопровождается высокой температурой и сильной слабостью, поэтому в данном случае важно незамедлительно обратиться к врачу. Четвертое. Астма. Кашель при данном заболевании носит хронический характер, как и само заболевание. Кашель характеризуется хрипом, затрудненным дыханием и отдышкой. Пятое. Аллергия. Аллергический кашель – это нечто иное, как иммунный ответ на раздражитель. Часто такой вид кашля проявляется у людей в период цветения растения. Кроме того, аллергический кашель может быть весьма опасен именно при отеке квинки. Шестое. Курение. Одно из серьезных последствий длительного курения – это хроническая обструктивная болезнь легких,
Хоббл. Хоббл приводит к необратимому уменьшению воздушного потока в дыхательных путях. 7. Прием некоторых лекарств. Некоторые лекарственные средства от высокого давления могут иметь такой эффект на определенных людей. И 8. Рак легких. Как быстро вылечить кашель в домашних условиях? При бактериальной инфекции чаще всего помогут антибиотики, но при ОРВИ они бессильны. При аллергии необходимо принимать антигистаминные средства. Такие лекарства должен назначать только врач. Существуют также и другие дополнительные рекомендации, следование которым позволит как можно скорее избавиться от кашля. Во-первых, пить много теплой жидкости. Можно пить теплую воду, некрепкий чай, травяные отвары, компоты и так далее. Теплая жидкость смягчает слизистые, способствует раздражению мокроты и помогает ее выводить. Во-вторых, хороший отдых. По возможности нужно больше отдыхать. В тот момент, когда вы лежите, голова должна находиться выше грудной клетки. Такое положение будет способствовать лучшему отхождению мокроты. В-третьих, увлажняйте воздух. Влажный воздух поможет вашим слизистым оставаться увлажненными, и дышать станет легче. Для увлажнения воздуха используйте увлажнитель, либо расставьте везде в квартире емкости с водой. Также в воду можно добавить эфирные масла, эвкалипта и чайного дерева. Эффективные народные рецепты в борьбе с кашлем. Первое. Топленое молоко с маслом какао. Добавьте в стакан теплого молока по вкусу мед, туда же масло какао и пейте небольшими глотками 2-3 раза в день. Пары риса. Такая процедура поможет смягчить дыхательные пути. Хорошо прокипятите рис. Налейте в широкую посуду кипящий отвар риса. Накройте голову полотенцем и дышите паром около 10 минут. Третье. Алоэ с медом. Готовится в пропорции 1 к 1. Принимается по 1 столовой ложке 3 раза в день. Этот состав поможет улучшить отхождение мокроты. Четвертое. Травяные отвары. Почки сосны считаются прекрасным средством для борьбы с кашлем в домашних условиях. Принимать отвар необходимо по 1/3 стакана 3 раза в день во время еды. Пятое. Ингаляция сода с солью. Ингаляция соды с солью может помочь смягчить раздраженные дыхательные пути и уменьшить кашель. Для этого нужно добавить в чашку именно кипящей воды, добавить чайную ложку соды и соли, накрыть голову полотенцем и вдыхать пар 5-6 минут. Результат будет мгновенным. Шестое. Чесночный сироп. Для приготовления сиропа нужно очистить и измельчить несколько зубчиков чеснока, смешать их с медом и добавить немного лимонного сока. Сироп можно употреблять по 1-2 чайной ложки несколько раз в день после еды. Седьмое. Черная редька. Ее применяют при самом неприятном сухом кашле. Корнеплод разрезает, делает в нем углубление и добавляет туда жидкий мед. Настаивать 24 часа. Выделяемый в ответ сок редьки и будет тем самым лекарственным средством, которое поможет избавиться от неприятных приступов кашля. Применять сок редьки советуют каждый час по 1 чайной ложке для детей или столовой ложке для взрослых. Восьмое. Лук. Лук очень часто используется для профилактики кашля и простуды. Для лечения сухого кашля смешайте сок 2 луковиц и полстакана сахара. Проварите смесь в течение 10 минут, остудите, добавьте 50 граммов меда и употребляйте по чайной ложке 4-6 раз в день. Девятое. Чеснок. При кашле рекомендуется натирать ступни чесноком, а также можно использовать такое средство. Прокипятить 5 зубчиков чеснока в 300 мл молока, принимать по 50 мл за 1 день. Десятое. Сок алоэ. В комбинации с медом и лимоном сок алоэ помогает снизить воспаление, а если соединить в равных пропорциях сок алоэ, брусники и мед, получится отличное отхаркивающее средство. 11. Эфирное масло. Эфирные масла являются также известными средствами от кашля. Применяются для ингаляции. Эвкалиптовое масло применяется при лечении как сухого, так и мокрого кашля.
При сухом кашле рекомендуется использовать смесь эвкалиптового масла с маслом ромашки, а для избавления от мокрого кашля можно использовать смеси с маслом чайного дерева или розмарина. Необходимо подготовить горячую воду в широкой миске, добавить несколько капель эфирного масла, затем накрыть голову полотенцем и вдыхать пары с маслами около 10 минут. Рекомендуется проводить 2-3 раза в день до полного выздоровления. 12. Корень имбиря. Чтобы избавиться от кашля, рекомендуется взять 200-250 грамм сахарного песка и добавить в них 2 столовые ложки натертого корня имбиря. Готовую смесь залить небольшим количеством воды и прокипятить. Чтобы сахар не прогорел, нагревать нужно на медленном огне, постоянно перемешивая. Как только смесь превратится в тягучую массу, ее снимают с плиты. Получившееся лекарство употребляют по половинке чайной ложки 2-3 раза в день. Важно! Этот рецепт подходит только для лечения взрослых. 13. Корень алтея. В пропорции 1 к 1 смешивают корень алтея и листья мать и мачехи. Получившуюся смесь заливают стаканом кипятка и настаивают 30 минут. Настой употреблять за полчаса до приема пищи по половинке стакана. Этот же рецепт нужно использовать при влажном кашле. 14. Инжир на молоке. Для эффективной борьбы с влажным кашлем можно приготовить вкусное лекарство. В молоко добавить 2-3 плода инжира и 20 минут держать на медленном огне. Получившееся средство употребляют теплым или горячим 2-3 раза в день после еды. Будьте внимательны при использовании народных рецептов. Они могут вызвать индивидуальную непереносимость. На этом наш ролик подошел к концу. Надеемся, что данная информация будет полезной для вас. Не забудьте подписаться на канал, поставить лайк и нажать на колокольчик, а также поделитесь роликом с родными и близкими. С вами канал Факторы здоровья. Будьте здоровы и до новых встреч!